Так, хочется рассказать вам еще о одном нашем виде препаратов. Это у нас Биорост гранула. Это вообще уникальный препарат. Мы его долго, долго мы к этому шли, чтобы в нем столько собрать. У нас были раньше они еще по фазам были фундицидные гранулы, инсектицидные гранулы, гумусообразующие гранулы. Но потом наши ученые дошли, как это все соединить в одной грануле, чтобы не усложнять процесс нанесения, чтобы упростить людям внес и все, и она работает. Это вот такие гранулки, они там по... Вот такие, примерно там три бочоночки, 3 миллиметра. Вот такие плотненькие. Все. Но в них очень много всего собрано. В них э, они состоят из сапропеля, это носитель сапропин. Лигнин туда дается. Это такая, такая ну, сладкие, сладкие вещи для бактерий, чтобы бактерии их кушали хорошо. Вносит туда вот такой порошок. Это производство биороста, тоже уникальное. Это углерод органический, который, который насыщен металлами, микроэлементами. Вот. И также туда внесены бактерии споры бактерий и споры грибов то есть весь набор и также ауксин дополнительно сюда дан, это для корневой системы когда корню нужно хорошо выпустить дать максимальную корневую еще ауксин мы туда вносим вот то есть это многокомпонентная гранула, 8, 8 компонентов 8 препаратов в одном бочоночке и ее удобно, ну, ее удобно вносить ее подсыпал все, загреб Обязательно замульчировал, потому что тут почвенные бактерии, которые не любят солнечного света, замульчировал и полил. Все. И вы запустили процесс ну, работы этой гранулы. Она работает долго. Раз в месяц она долго будет в вашей земле. Те, кто с нее выйдут, бактерии и грибы. Вот. То есть это, это очень такой поле, полезная помощь нашему земле, нашему грунту. Особенно для слабых грунтов, просыпать под, под, под перековку это вообще хорошо. Она комплексная, в ней находятся и вот эти бактерии, биорост бактера, набор 4 бактерий, гумусообразующих, и квартоцит, и триходермин, то есть и фунгицид, и инсектицид, все в спорах. Вода попала, споры вышли и пошли работать, все. Также ауксин. Также органоминеральные, вот то, что от старта есть, кислоты и микроэлементы, тоже насыщено. Отдельно сапропель насыщен, отдельно лигнин насыщен, отдельно порошок насыщен наш углерод, а потом это все через такие мощные пресса, это все превращается в гранулку, гранулируется, в теплом слое сушится, все в спорах, и вот она такой вот такой бочоночек такой сухой, водичку только бросаете, сразу начинается процесс работы. Очень много выходят структуры из нее, которые нужны в нашей земле, которые нужны нашим корням. Это можно проверить, особенно у кого комнатные цветы. Это вообще для них доход. Особенно слабый цветок. Подсыпаете, или потыкали в землю вокруг ну, вот по, по, по кругу горшочка примерно. И загребли, и полили. И через неделю посмотрите, как этот больной цветок начнет себя вести. Он в этой грануле получает все, что ему нужно. И бактериальное, и грибное, и защиту, и кормление. И, ну, и питание. Вот, вот такой смысл. Вот такие гранулки, вот такие. Их да. надо везде внести, везде. Примерно на сотку их рекомендуется 10-15 килограмм. Под перекопку, в лунку. Когда пересаживаете что-то, обязательно в ямку кидаете ложечку чайную и прям туда корень. Все, это мощнейший корнеобразователь. Это, это, это мощный препарат очень. Поэтому... Тут такая вот гранула, в которой много собрано, и она очень ценная.